Всем привет, ребята! И сегодня мы готовим кофе. Для начала нам нужно взять кружку, потом взять кофе и насыпать 1 ложечку в кружку. Дальше нам нужен сахар. Сыпем тоже 1 ложечку. Ставим чайник разогреваться. Ну а пока можно немножко отдохнуть. Чайник вскипел, и нам нужно налить воды в кружку. Кофе готов. А теперь можно попробовать. Привет, звездочки мои! Ну как вы там? Не соскучились? А я вот вернулась. И сегодня я записываю камбэк-видео. Вообще-то я не хотела снимать видео, где я готовлю кофе, потому что, абсурд какой-то. Вот. И получается, это видео должно быть посвящено тому, что я вернулась на YouTube, и почему меня так долго не было. Но об этом вкратце. У меня не было возможности монтировать видео, потому что у меня был маленький старенький компьютер. Вот, на нем я записывала самое свое первое видео, но не то, которое было знакомство. Я записывала свое самое первое видео. Оно должно было выйти раньше, чем знакомство, и должно было быть про свои сны, свои кошмары. Но я так отчаялась снимать, у меня не получалось ничего монтировать, поэтому я его забросила. Вот, может, как-нибудь я вам его покажу. Потом я смонтировала видео знакомства на чужом компьютере. Вот, то же самое сделала с видео про салют, но эти 2 видео очень ужасные получились, они мне не понравились. Вот, потом не было возможности монтировать вообще, даже на чужом компьютере. И вот сейчас я вернулась к вам, и, слава богу, все хорошо сейчас, есть на чем снимать, хотя вот на этой фиговой штуковине я только что снимала для вас видео, и оно, как вы, наверное, догадались, не снялось. Сейчас я хотела бы посмотреть свое старое видео и сказать вам кое-что. Такая сначала, смотрите, подняла руку, сначала одну, как видно по моему пустому каналу. В музыкальной школе я училась, потому что потом я ее бросила, а потом снова пошла. Но теперь я занимаюсь 1 раз в неделю гитарой, пианино вообще не занимаюсь, и теперь специальность у меня хор. Да, такой прикольчик. Я решила приколоться над этим и поставила в ВКонтакте в информации такую смешную штучку. Вы ее, наверное, сейчас вот здесь увидите, или там вот где-то там. Но не знаю, после этого, наверное, YouTube меня заблокирует. Второе. Я люблю играть в Майнкрафт. Еще я люблю играть в Sims 4. На этом видео можно заканчивать, потому что здесь все понятно. И на этом все. Всем пока.
Ну где ты, Эмили 2.0? Что? А? Ты надоело уже свои видео снимать без меня. Дальше можно не досматривать. Потому что, во-первых, с этой Эмили 2.0 у нас получилось очень много ошибок. Короче, одну вещь Эмили не сказала в своем первом видео. И это